Его тебя всегда утешит и умоет, и причешет, в щечку поцелует, чмок. Вот она всегда такая, моя мамочка родная. Я очень хочу быть похожей на маму, и пусть я порою бываю упряма. Все шалости мамочка сразу простит, и солнышко ласково мне говорит. А с утра с большой охоты идет мама на работу, а потом по магазинам. Нет, без мамы не прожить нам. Мама утром на работу от семьи сбегает. Эта мамочка от нас просто отдыхает. Когда я вырасту большой, я тоже стану мамой, но только мамой холостой и не мужьячей дамой. Куплю новое пальто под цвет пунцовой шляпы, и никогда, и ни за что я не женюсь на папе. Мама мне твердит пеленок, папа наш большой ребенок. Муси-пуси ладушки, он ребенок бабушки. Моя мама села на диеты, отдает мне все конфеты. Если б не было диеты, не видать бы мне конфет. Потому что дом наш держится на ней. Вот какие наши мамы, мы всегда гордимся вами. Умными, спокойными, будем вас достойными. Все вопросы и вопросы, а у нас один ответ. Лучше мамы, кто не спросит, никого на свете нет. Мы простые девчонки.